Добрый день, мои дорогие подписчики. Сегодня я хочу сделать расклад «Стучит, гремит, на пороге стоит, что было, что будет». И спросим совет архангелов, как поступать нам в таких сложных ситуациях. Завтра у нас в 10 часов утра по московскому времени новолуние идет, поэтому завтра постарайтесь вести себя сдержанно, не ругаться, чтобы потом это не вернулось к вам бумерангом. Итак, посмотрим, что у нас стучит. Стучит к вам хорошая компания, хорошее времяпровождение. Для кого-то это будет приглашение на какое-то торжество, у кого-то просто будет девичник, в котором вы получите большое удовольствие. Гремит король жезлов. Это говорит о том, особенно люди, которые не нашли еще себе пару, вы сможете найти себе человека, познакомиться с ним. Это может произойти в любом месте, вплоть до того, что и в кассе, и в очереди где-то, и в кассе, в транспорте. Человек очень, человек огня, человек очень гармоничный, он очень энергичный, очень труженик. И у вас могут завязаться с этим человеком отношения. Если же вы в паре или замужем, то тоже может встретиться человек. Это человек может быть, как и ваш руководитель, новый какой-то руководитель, а также это может быть ваш муж или ваш партнер, который начнет к вам относиться с пылкостью, с любовью, будут очень романтичные и такие отношения, у него появится к вам как бы новый запал, новые чувства, и возгорят они в другом с большой любовью, с большим темпераментом. Стучит, гремит, на пороге стоит. На пороге стоит открытие какой-то тайны. Вы узнаете что-то. Или же вам приснится какой-то сон. Или, может быть, вы получите какую-то подсказку от высших сил, и вы поймете, что она вам будет нужна. Может быть, вы обратитесь к какому-то человеку для того, чтобы он вам сделал расклад или погадал, для того, чтобы найти ответ на свои вопросы. Что было? Что было? Если вы в паре, то или же даже если вы имели пару, то были какие-то недоразумения, какие-то ссоры, скандалы, взаимопонимания. То есть какие-то у вашего партнера были от вас тайны или нежелание выяснять отношения. И это очень вас огорчало, и вы находились в таком возбужденном состоянии. Также у кого есть дети, могли быть проблемы с детьми, которые вы должны были решать, и у вас очень было много потраченной энергии. Если же вы не живете, но у вас был человек, то могла произойти ссора. Или же человек ушел от вас, не говоря вам ничего. Почему?
почему он ушел, и вы находитесь в таком состоянии непонимания. Что будет? Вам будет нужно что-то выбирать. Это будет... То есть вы можете оказаться в любовном, это одна из версий, в любовном треугольнике, то есть у вашего партнера есть кто-то, или у вас еще появится какой-то дополнительный партнер, и вам будет необходимо сделать выбор между этими партнерами. Также эта карта может говорить и о выборе на работе. У вас могут вам предложить или новую должность, или появится вакансия, и на эту вакансию будут претендовать еще ваши коллеги. И вам нужно будет очень сильно подготовиться для того, чтобы получить это место. Люди, которые не работают, то тоже появится предложение, и вам нужно будет выбирать, какое лучше принять предложение. Для вас, для тебя, императрица. Для вас выпали вы сами. То есть все то, что вы хотите, мечтаете, хотите что-то добиться, все зависит только от вас. Только все находится в ваших руках. Что бы вы ни запланировали, вы императрица. У вас сейчас очень огромная энергия. Вы расцветаете, у вас появляется ресурс. У вас появится финансы или финансовая помощь. Вы будете способны не только помогать себе, но и другим. Если у вас есть дети, то вы будете давать очень мудрые советы. Вы будете просто до такой степени чувствительны, что вы будете принимать правильные решения. И все то, что вы захотите для себя и для своих окружающих, родных людей, у вас получится. Дом будет у вас полная чаша. Для сердца у вас в вашем сердечке будет какое-то недоверие. Недоверие своему партнеру или своим коллегам. Вы будете очень чувствительны и будете слышать своим сердцем, что что-то где-то за вашей спиной происходит, и вы будете выяснять это, но не торопите события. Двери для вас открыты. Тайные враги, которые за вами подглядывают, или какие-то там сплетни за вашей спиной шушукаются, они ничего не добьются. Дверь вашей жизни открыта, но все равно чувствуете то, что вам подсказывает сердце, обязательно воспринимайте, потому что вы будете на пике эмоционального подъема, то есть будете очень чувствительны. Для дома вашего. Для дома у вас выпала двойка мечей. Двойка мечей – это вы что-то захотите в вашем доме решать, но вы как будто не знаете, как поступить, вам нужно что-то решить, там, может быть, вы продавать будете дом, или купить какую-то вещь в доме, или начинать делать ремонт. У вас сейчас вы боитесь принять решение, то есть не готовы для принятия решения. Но хочу вам сказать, вы примете правильное решение, и вас это даже... Вы будете очень тревожиться, но вам придет диво, какое-то новое начало начнется в вашем доме. На пороге вашего дома стоит
стоит какой-то удивительный подарок, которому вы будете рады. Девушки или женщины, которые хотят иметь, они могут заняться или лечением, или пойти поговорить с врачами, или что, и вы дождетесь долгожданного ребенка. На что вы не надеетесь? Вы пятерка кубка. Вы, в принципе, это неплохая карта, но все-таки посмотрите, как говорится, в вашем доме может назревать какой-то скандал, и это приведет как бы к острастке ваших страстей. Будьте внимательны, не идите на конфликт, и вы успешно все разрешите. К вам придет помощь, Если, как говорится, не можете выйти, там горит ваша дверь, что-то случится, вы можете выйти через окно и все равно решите свою проблему. Но карты предупреждают, постарайтесь не входить в серьезные конфликты, и тогда вы избежите неприятностей. Чем сердце успокоится? Карта прекрасная, туз кубков. Сердце будет наполнено эмоциями, силой. Видите, какое-то чудесное диво у вас будет. У кого-то будет, вы узнаете, что беременный. У некоторых будут зарождаться новые отношения, на которые вы уже не надеялись, думали, все, я уже буду одна, или же там с кем-то поссорились, но в ваш дом придет мир, в ваш дом придет любовь, в ваш дом придет и ваше сердечко счастье. И все то, что вы задумали, то есть вы уже не надеялись, то есть вы планировали, но все, как говорится, поезд ушел, ничего нет, а тут раз, и высшие силы вам подарят подарок. Туз кубков – это эмоциональность, это любовь, это счастье, это прекрасные радостные эмоции. И последняя карта – чем дело кончится. А дело кончится семерка жезлов. Это говорит о том, что вы то, что задумали, вот что у вас происходит, да, есть какая-то мечта или что, и вы уже думали, что все двери перед вами закрыты, вы ее откроете. Начинается новый период вашей жизни. Вы сможете открыть дверь, вы полны сил, и вы за этой дверью увидите свою новую прекрасную жизнь, исполнение ваших желаний. Так, теперь посмотрим, что нам скажут ангелы-хранители, какой дадут на ближайшее время нам совет, что они подскажут нам и что нам скажут. Что и это... И вот что вам говорят высшие силы. Материальные потребности удовлетворятся магическим образом. Акты милосердия отдавайте и получайте с чувством благодарности. Я не раз говорила, что слова материальные. И всегда, чтобы... Даже встаете утром, благодарите высшие силы, что встали, что все стали ваши члены семьи, что начинается новый день, что вы дышите, ходите, видите, слышите. Благодарите высшие силы. И высшие силы говорят, что и в материальном плане, у кого есть проблемы, они начнут решаться, и они будут вам помогать. Вот такой расклад получился у нас. Мои дорогие подписчики, желаю вам счастья, любви, здоровья, терпения. Не говорите слова «нет», например, «не хочу войны» или там «не хочу быть бедным». Эти слова высшие силы не принимают. Нужно говорить все то, что вы хотите, без приставки «нет». То есть «я за мир»,
я богата, я счастлива, я любима. Только так услышат ваши молитвы, аффирмации высшие силы. А я вам желаю добра, мира, любви, счастья, удачи везде и во всем. Кто хочет на индивидуальные расклады, мои все контакты под описанием канала. И еще, мои дорогие подписчики, делитесь видео, делитесь со своими друзьями, помогайте развитию канала. Большое вам спасибо и до новых встреч!